Телефоном з Донецька, журналістка громадського телебачення Донеччини Ольга. Доброго дня. Я хочу запитати, яка ситуація в цілому в місті Донецьку, що зараз відбувається станом на 19 годину. Які новини? власне? Смотрите, зараз Донецьк. Я можу утверджувати, що знаходиться повністю під контролем бойовиків. а це можна. увидеть по тому, кто передвигается по городу. А местных жителей сейчас минимум, несмотря на то, что выходные дни, несмотря на то, что праздничные дни, никого из жителей... На жаль, связок обервался, как мы чуем, и я думаю, сейчас будем снова дозвонюватись. Я хочу також повідомити, що в самому Донецьку власне обстрілів і пострілів чути почути можна дуже рідко, і власне якихось активних озброєних озброєних протистоянь у місті не відбувається. Останнє, що відбувалося такого найяскравішого, це напад чи. Спроба напасти на пана Пушиліна це один з лідерів Донецької народної республіки, так званої, який зараз перебуває у місті Москва. І він є представником фінансової піраміди МММ на нього було скоєно напад на його автомобіль. Він вибухнув декілька днів тому, і це спричинило в місті паніку. Люди думали, що розпочався штурм Донецької обласної державної адміністрації, яка захоплена вже з середини березня поточного року. Продовжимо зараз розмову з нашим журналістом з міста Донецька. Отже, ми почули, що власне бойовики контролюють всі дев'ять районів міста. Як це відбувається? Сматри всі сейчас находятся под контролем бойовиків. Также по чому можемо сидіти? Я тому що на каждой в каждом госучреждении находятся флаги террористической организации «Донецкая народная республика». Рядом с учреждениями находятся вооруженные люди в камуфляже с э, нашивками «Новороссия» на либо нашивками «Кальнеус». Сейчас они э, распространяются и э, развиваются, формируют новые э, ветви своих э, боевых организаций. Э, э, на данный момент, что характерно для города, это наличие огромных грузовых машин, которые перевозят дерево, металл и огромные такие вот песочные сооружения, о чем свидетельствуют передвижение их по улицам города и о чем мы можем судить из этого. О том, что боевики на данный момент укрепляются. Появляются новые их сооружения. Это э, блокпосты появляются в самом центре, они строят. И э, еще по нашей информации в строительстве задействованы люди, которые ранее были э, просто изъяты из своих квартир, то есть они были украдены, и теперь они, их рабочая сила используется в укреплении города. На данный момент... Так, і знову будемо з третього разу додзвонюватись нашій журналісті, щоб вона завершила свою телефонну телефонний репортаж. А я хочу нагадати, що повідомлення про яке нам розповіли з Донецька, щойно що людей. Викрадають з їх квартир та помешкань. Це дійсно так. Ми також отримували повідомлення від Олега Желнакова, це громадські активісти і один з тих, хто був на самому початку Євромайдана в місті Донецьку з минулого року ще з листопада, то Олег розповідав, як він був у полоні в будівлі СБУ і його, примуш... його змушували. Виконувати певну роботу абсолютно безплатно. Він пише, що він навіть був рабом, і так він себе і ототожнює. Отже, знов є телефонний зв'язок. І ще Алло, Чуєш мене? Алло, да. Вот я да. хочу отметить, що связь, она также, також характерно для города і для області. она постоянно обривається. Дозвониться комусь, буває дуже тяжело, особливо якщо це другой город. У меня вопрос по поводу блокпостов. Смотри, ты говоришь, что блокпосты уже в центральной части Донецка. Это в Ворошиловском районе? На каких улицах это, они уже? Это, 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 смотрите, это со всех мира. Это на стыке Калининского района и Ворошиловского. Но они не выглядят как блокпосты. Они только начинают строить их. Туда подвозят плиты бетонные, туда подвозят песок и Землю. И стоит отметить, что э, тот, э, те, э, тот транспорт, который используется э, для стро э, стройки тяжелых он э, ранее принадлежал э, крупным предприятиям. И вот перед тем, как перевозить вот это все, э, э, грузовые машины были изъяты из э, местных заводов, шахт. Боевики просто обрываются на предприятия. И э, с оружием требуют э, все то, что им необходимо. То есть это там, где мост через э, Кальмиус по проспекту да, Мира? Да, да, да. да. Mm -hmm. да, да. А сейчас что? Там, mm -hmm. Сейчас там находятся несколько вооруженных людей и э, три человека, э, ну, которые без опознавательных признаков, э, они со следами побоев. И из этого можно судить... А они строить, в каких-то наручниках или что они? Как они их заставляют Нет, работать? Надзиратели стоят рядом. Они работают. Рядом стоит два вооруженных человека э, в форме с нашивками Новороссии. Я так подразумеваю, что это батальон «Восток». И э, три человека, обычных жителей, они со следами побоев. Э, естественно, еще вот э, я не могу сделать ни фотографии, ни э, видео снять. Это еще один аспект. Сейчас работа журналистов здесь просто невозможна. Людей берут заручники, редакции продолжают э, э, похищать сотрудников редакции. Э, в данный момент у меня было э, два происшествия. Я снимала просто обычные пустые магазины, которые закрываются, малый и средний бизнес тоже. Стоит отметить, он просто отсутствует сейчас. И если до этого э, были э, аптеки, то сейчас закрываются не только там э, магазины с вещами с продуктами, сейчас же начали массово, вот, буквально вчера, закрываться аптеки. Вот. А что касается Нет, крупных магазинов, Амстор, Абжора, вот они работают? У них, а, они работают а, по новому графику. А, график меняется каждый раз. А, иногда они работают а, где-то с 9 утра до 8 вечера, а, но часто бывает так, что придя в 5 часов вечера, обнаруживаешь их закрытыми. А продукты, Энрике Мемендес, наш коллега и общественный активист из Донецка написал у себя в Фейсбуке, мы еще к этому вернемся позже, что пропадают известные торговые марки с полок в продуктовых магазинах. Он в первую про... очередь пропадает Рошен, э, в первую очередь потому, что их не завозят и продавцы, с э, ну, тем, с чем я сталкивалась, э, они говорят, что в первую очередь нет покупателей на эту продукцию. Ну, видимо, политические мотивы здесь а, не обошлось без этого. А, но также пропадают украинские товары. А, в, во всех крупных супермаркетах а, пустующие стенды, это уже такая довольно а, привычная для глаз дончанина картина, пустые стенды, и а, первое а, – это вода. То есть люди либо ее скупляют, либо ее не заводят просто. А что касается... Также местные супермаркеты жалуются на то, что их груз не, мог, не может не могут переправить через вот эти блокпосты. Их задерживают там, и нередко машины, которые нагружены едой и другими продуктами, их просто выводят в неизвестном направлении. Водителей изымают из машин, а продукты неизвестно куда отправляются. А что касается кафе и ресторанов в городе Донецке, насколько чувствуется, что люди ходят в кинотеатры, и может быть это все уже закрыто? Есть часть кафе, в первую очередь закрываются кафе. Несколько в центре самых таких известных, в которые больше всего ходят посетителей, они остались открыты. Но если зайти туда, можем обнаружить одну пару, или две максимум, то есть они пустуют, и постепенно из-за чего закрываются. Кинотеатры, три кинотеатра в городе закрылось, и они, собственно, это такая тенденция, которая изо дня в день все расширяется и поглощает город. Последний вопрос у меня на этом фоне всем, вот такого запустения и какого-то депрессивного антипрогресса. Зачем нарисовали велодорожки по Ворошиловскому району за бюджетные деньги? Велодорожки существуют, видимо, исключительно для рекламы стабильности и спокойствия, за которые выступают местные чиновники. Это такой барьер, за который они прячутся и легализуют вообще свою деятельность. То есть, если бы не было велодорожек и также высаженных цветов, рост символов города, то можно было бы вообще усомниться, что здесь остался мэр города, что здесь остались другие чиновники. Их роль э, сейчас, их участие в городе абсолютно непонятно, чем они занимаются. И вот, собственно, на этом фоне появляются белодорожки. Вот э, из последнего городской голова организовал День молодежи, в котором участвовали исключительно представители власти и спортсмены из разных э, областей, которых погнали буквально, э, это было... 200 человек местных жителей на День молодежи не пришли, потому что они боятся сейчас выходить в центр города. То есть создается искусственный фон, как будто бы в городе все происходит хорошо, и жизнь имеет обычный ритм. Я правильно понимаю? Да, это, это, это все такая вот пальза, которая не содержит никакой наполняемости. Это просто пустота. Которая поддерживается искусственным образом, это отвлекающий маневр и легализация вообще существования таких личностей, таких персоналей, как Константин Савинов и мэр города, ну да. и Лукьянченко. Это абсолютно ненужные вещи, которые сейчас абсолютно лишние. Спасибо за інформацію. Це була журналістка громадського телебачення Донеччини Ольга. Ми так називаємо без прізвища через безпеку журналістів та їх та можливість для роботи у Донецьку, у Донецькій області. І так не включаємо скайпом, а лише телефоном, щоб людина могла передавати більш. Правдиву інформацію без втручання у її роботу з зовнішніх сил, до речі, які оголосили про те, що відтепер необхідно реєструвати засоби масової інформації у так званому міністерстві Донецької народної республіки з питань преси та інформації протягом 10 днів. Кожен з редакторів має прийти до цього офісу, який розташований у захопленому будинку Донецької обласної державної адміністрації, і подати заявку на реєстрацію. Крім того, як нам щойно повідомила наша журналістка, на сайті мера Донецька, Олександра Лук'янченка, таке повідомлення. В Донецьку відкриті кафе, ресторани, міські парки, а вулицями міста гуляють громадяни з дітьми. Про це повідомляє офіційний сайт. І, власне, зараз ви бачите на екрані це повідомлення. А однак треба зауважити, що хвилину тому ми спілкувалися з нашою журналісткою, яка сказала, що деякі кафе дійсно працюють, але більшість. кафе в Донецьку, на жаль, закриваються або або раніше від запланованих годин закриття, або взагалі вже закрылось.